Сьогодні Кабінет міністрів України відповідно до повноважень, наданих законом, приймає рішення щодо надання для всіх громадян країни соціальної норми в обсязі 200 кубічних метрів газу за ціною 3600 гривень, що вдвічі дешевше, ніж ринкова ціна природнього газу. Е, уряд Компенсирует разницу в цене за счет коштів державного бюджета. Спасибо, благодетель. Но вот эксперты говорят, что все эти пламенные речи премьера не более чем манипуляция. На самом деле, эта скидка действует с марта. О том, какими еще фактами манипулирует ценюк, мы будем говорить с экспертом Тарасом Галайдой, ведущим аналитиком общественной организации Публичный аудит. Сейчас с нами на прямой связи по телефону Тарас, добрый день. Да, Да, скажите, пожалуйста, вот это заявление о компенсации, оно звучит несколько удивительно, потому что мы привыкли к тому, что нам говорят о том, что наоборот нужно повышать тарифы, и свежее заявление МВФ касается необходимости повышения тарифов и без дотационности этой отрасли. Получается, что Кабмин одной рукой обещая международным другим экспертам повысить тарифы, другой рукой раздает дотации населению, так получается? Или дотация это миф? Ну, тут на самом деле это заявление больше связано, скорее всего, с предвыборной кампанией, которая сейчас в Украине набирает обороты. И на самом деле, вот, вы правильно сказали, что 3 марта было постановление НКРЕКП, которое устанавливает тарифы у нас на все коммунальные услуги, номер постановления 583. Там было четко написано, что при потреблении газа до 200 кубов в отопительный сезон население оплачивает его по тарифу 3600 за 1000 кубометров очень много спекулировалось в течение всего года на тему тарифов, на тему цены на газ. И население очень сильно ожидало, что правительство какие-то меры примет, как-то пересмотрит тарифы, что-то сделает. И, как бы, скорее всего, премьеру очень хотелось показать народу, что он заботится о них, и выступил с таким зрением, сказал, что он предоставляет населению 50-процентную скидку на газ. Хотя как бы, с марта месяца это постановление действовало, и этот тариф уже был установлен и далеко не Арсением Петровичем, а Национальной комиссией, которая регулирует тарифы. И она подчиняется даже не ему, подчиняется президенту Украины. Так, а, а все-таки вот компенсацию получить реально ли гражданину, или действительно есть ограничения, которые не позволяют получить деньги от, от Кабмина? Ну, это не компенсация. Это тариф 3600, по которому будут оплачивать... Люди, которые используют газ для отопления частных домов. Это в основном касается частников. То есть квартира-то не касается, потому что люди, которые потребляют газ для приготовления еды на комфорте, они будут платить 7188 гривен, как и платили. Для них никаких скидок нет. Это касается отопительного сезона и касается частных домов, которые отапливаются газом. А для частного дома 200 кубов в месяц в отопительный сезон – это… Ну, половину то и в, три, в два в три раза меньше того потребления которое потребляет частный дом Скажите, пожалуйста, вот уже несколько месяцев мы говорим о том, что тарифы на газ, судя по всему, не обоснованы. Об этом звучат регулярно мнения на экранах. Об этом говорила парламентская фракция, вот, которая довольно широко представлена в нашем Верховном Совете. Но почему, как вы думаете, до сих пор не произошло пересмотра этих тарифов, несмотря на то, что даже, вот, казалось бы, работали парламентские следственные группы, и все, что ли, как один подтвердили один и тот же вывод, что тарифы на газ... Нужно платить те, которые есть сегодня? Ну, у нас, получается, знаете, все, все делают не вовремя. У нас парламентская группа, я как представитель общественной организации публичный аудит, я принимал участие в, этой, в работе этой парламентской группы, она закончила свою работу в мае месяце. То есть реально было там практически полгода для того, чтобы разобраться с этими выводами, посмотреть, обоснованные, необоснованные разобраться, найти какие-то резервы для того, чтобы можно было снизить тариф. Ту же самую ренту 70%, ее можно было пересмотреть еще заблаговременно до начала отопительного сезона. Можно было понизить нормы на тепло, которое у нас действует еще со времен Советского Союза, их никто не пересматривал. Тот же самый глава НКР КП «Волк», он направлял еще в марте, в конце марта, в начале апреля письма и премьер-министру, и министру ЖКХ Зубко о том, что нормы надо пересматривать на отопление для людей, у которых нет счетчиков. Вот таких у нас порядка 60%. Но у нас как бы никому до этого не было дела. А сейчас, как бы, перед выборами все спохватили, что ну, нач начинается отопительный сезон, тарифы остались прежними. И, ну... Скажите и на ваш взгляд. Что на ваш взгляд, если до выборов нам не удалось добиться пересмотра тарифов, которые были назначены, судя по всему, вот просто преступными решениями с потолка, ну, то ну, как да. вы думаете, после выборов этой зимой мы будем до конца зимы платить по тем тарифам, которые действуют сейчас, потому что ну и вообще говорят об их повышении ближайшем? Ну у населения как бы другого выхода не остается. Тарифы есть, они установлены. У нас есть два варианта, либо платить, либо не платить. У правительства также есть как бы довольно сильные оппоненты, которые на этих выборах, не знаю, возможно, наберут достаточное количество голосов. И они как бы тем, что они оппонируют сегодняшнему правительству, они как бы этим и набирают свой электорат, свои голоса, поэтому им потом придется как-то отвечать за свои слова и доводить начатое до конца. Поэтому ну, будем, мы надеяться, что будем надеяться, что что-то что изменится. Спасибо, Тарас Галайда, был на связи со студией, ведущий аналитик общественной организации ⁇ Публичный аудит ⁇ Спасибо, Тарас.